країни. але в їхніх історіях ви напевно впізнаєте і себе. Коли ми переїхали в Мурманську область на демонстрацію з транспарантами, ну це вже ми такі, вже хуліганьо там по 14 років. У мене був хто ж у мене був такий завжди мені попадався шевернази, по-моєму, попадався. От і ми йшли на демонстрацію: ти йдеш, а потім треба назад повертатися, щоб повернути ці транспаранти. І ми його в сніг там. Закопывают, чтобы у нас не было и все швы шли до дома. Детстве я был точно таким же, как сейчас, только худым. В девятом классе после каникул летних я пришел в школу, был сентябрь месяц, я сидел за последней партой, был такой солнечный, такой ностальгический осенний день в окнах. Та поля прямо, знаете, желтые вот так вот лезли, и, и, и небо синее. Я сидел, сидел, мне стало так как-то грустно, что каникулы кончились, что как-то тоскливо стало. Я сам того не понимаю, на уроке математики прямо это было. Я залез в карман, вытащил сигарету и закурил. Прямо на уроке математики. Очнулся я тогда, когда ко мне подошла учительница математики бедная. Я посмотрел на нее, она стоит на меня, смотрит и плачет. Молча. Ну, потом, конечно, вызвали папу. Дальше вспоминать не хочется. Ну, вот так вот. Я пошла в музыкальную школу, когда мне было 5 лет. И я уже была взрослым человеком. Ко мне так по-взрослому относились и учителя, и я сама отвечала все свои поступки. Если я вдруг забыла выполнить задание, я готова была встать в 5 утра. И я это делала. У меня мама просто, увидев меня в пять утра сидящую за песнями столом, она просто пришла в шоковое состояние, она говорит, ты что делаешь? Я говорю, мы же вот ездили куда-то там на природу, там вот, я забыла сделать говорит, вот как, как это вообще может быть? это чувство ответственности меня пробудило, я вспомнила и села делать урок. Я постоянно действовала через нельзя. Родители считали, что мне нужно учиться. А в высшем учебном заведении я не считала так. А изучать английский язык я тоже так не считала. Это же нужно было пройти путь от недоверия да, к благодарности родителям. Вот я его сейчас прохожу подхожу. На самом деле, буйный я был знаешь, ну, требовало было запонять. То там, мама была в ктк такая. Да, в квиточке. И у меня постоянно на ногах были такие синячки, ну, в квиточке. И это правильно, потому что иначе не не, не можно было остановить.